Я приветствую вас, представители знака зодиака Близнецы. Второй прогноз на 10 дней, на декаду с 21 по 31 января 2025 года. Давайте узнаем будущее, чего ждать в эти 10 дней до конца января и какие события, с которыми мы столкнемся в этот период, нас ожидают. У нас сегодня две колоды. Первая – это Ленорман. Мы не будем задавать вопросом, позволим картам раскрыть ту цепочку последовательности событий, которая, в принципе, как вариант или один из тысячи вариантов возможных с нами может произойти. Останемся, безусловно, реалистами. Любой прогноз, расклад не передаст о личной жизни каждого из вас. А на колоде Таро мы зададим вопросы неожиданность или рассмотрим альтернативный вариант, с какими неожиданностями мы можем столкнуться. И по основным сферам жизни тоже посмотрим, какие карты нам выпадут. Жизнь не бывает полностью предсказуема и иногда напоминает игру в покер. Порой приходится блефовать, но чаще приходится выигрывать той картой, которая выпала. Давайте узнаем, что же до конца января, какие события могут ожидать ваш знак зодиака. Итак, 4 карты. Первые – это у нас оракул. Ленорман не совсем просто карты Ленорман. Что же нам подскажет оракул? События ближайшего будущего на 10 дней, на декаду. События ближайшего времени, события ближайших дней. Что это может означать? И колода Таро. Неожиданность, первая наша карта. Какие неожиданные события, с чем это может быть связано? Давайте узнаем. В чем ваша сильная позиция? Что вас будет радовать? Или что у вас получится осуществить, мои дорогие близнецы? Достанем вторую карту. По основным сферам жизни, дела, работа, бизнес. У кого-то это учеба будет проходить, у кого-то согласование документов. Каковы энергии? Давайте узнаем. Вопросы денег, финансовой энергии тоже посмотрим. В личной жизни в целом. И достанем карту «Совет», которую раскроем в самом конце нашего прогноза. Итак, что же за события? Вообще это один из символов Меркурия, ваша планета-управитель. И это перемены, мои дорогие. Да, здесь могут быть в январе или решаться те вопросы, рассматриваться именно по вашему, может быть, желанию, когда вы с чем-то определились. И какая-то прежняя история к вам вернулась именно для того, чтобы вы провели своеобразную либо демаркационную линию, расставили все по местам, либо сохранили то, что можно сохранить. И в целом потом из этого создали что-то новое. Всегда есть от чего оттолкнуться. Но перемены уже неизбежны. И, безусловно, по этой карте у кого-то это могут быть поездки сами по себе, у кого-то взаимодействие, может быть, с важными чиновниками, недалекая поездка, а вот перемещение само по себе, потому что придется согласовывать какие-то пункты, документы, может быть, важные бумаги, или для кого-то из вас это может означать новая работа. Новая работа, новая сфера деятельности, вы можете работать в интернет, все же корабль – это у нас пространство, вселенная, эфир, интернет. И для кого-то освоение новых технологий, перемены у каждого по-своему, у кого-то, может быть, и в личной жизни. Или когда вам захочется этих самых перемен, может быть, как отправной точка, отправной пункт, точнее, когда вы поймете окончательно, что-то я засиделся или засиделась. Хочется видеть новые горизонты, хочется исследовать новые берега, но, безусловно, это приятный какой-то драйв или более счастливые перемены. Давайте откроем вторую карту. Звезды. Скорее всего, чем вы будете заниматься в эти 10 дней, будет иметь доброе продолжение лет на 10-20, как по Плутону. Вы как базу какую-то своих последующих успехов закладываете. У кого-то это может напрямую касаться работы, освоения новых технологий, может быть, IT-технологий. Или, как я говорила, как работа, связанная с интернет, или рост вашей популярности через интернет, даже если вы специалист в своей именно профессии, которой вы занимаетесь долгое время, вы не собираетесь
собираетесь ничего менять, но тогда карта нам скажет, две точнее уже карты, о том, что ты должен стать более популярным. Для тебя это важно, потому что придут еще новые возможности заявить, быть может, о себе миру. А для кого-то из вас вы задумаетесь о переезде в какую-то совершенно в другую местность или поменять место жительства, может быть, в какую-то другую даже страну, для кого-то и так, потому что звезды — это всегда пространство. По этой карте проигрывается еще и пространство или расстояние, не только само по себе в километраже, а именно расстояние по времени. Это к тому, что я сказала, то, чем вы занимаетесь последние дни января, имеет основополагающее значение на далекий период времени. Вы с чем-то здесь определяетесь, но вот эти перемены, они вас ведут, как, если мы говорим про звезду, сияйте, как звезда. Об этом нам тоже говорит карта. Поэтому, правда, тут что-то для вас складывается очень неплохо. Давайте посмотрим, что еще нам откроют. Ну, наверное, какой-то итог или демаркационная линия, я говорю, или буквально для кого-то из вас получение денег, получение какого-то результата, но нужно быть аккуратным. Да, у нас эта карта коса, это как сбор урожая, почему я говорю про итог. Но, с другой стороны, коса имеет острие. И вот об этой острие мы не должны пораниться. Поэтому не будьте категоричны в каких-то выводах. Или не совсем основывайтесь на том, как вы видите какое-то дело именно в данный промежуток времени. Итоги подводить — это прекрасно. Но и, может быть, не поторопиться, не думать, что ваше мнение единственно правильное. Здесь что-то приходится учитывать, а корабль. Мы ведь не можем просчитать заранее на последующий этап жизни, поэтому себя к чему-то придется адаптировать тоже. Но по косе вас будет определенно что-то радовать в этот период времени, но и это должно быть продолжено в той последовательности, которая наиболее перспективна, мои дорогие. Здесь не совсем все же мы на чем-то своем настаиваем. Вот как результат получать по этой карте, да, прекрасно. Но иногда эта карта может и говорить о том, что, ну, к примеру, достаточно холодное отношение, или когда мы можем иметь свою точку зрения по части финансов или документов, а наш оппонент видит как-то решение вопроса по-другому. Иными словами, мы не всем можем быть довольны, вы, мои дорогие близнецы, по этой карте. Поэтому не пораниться или куда-то не поторопиться. Не спешите в эти 10 дней. У вас здесь сами по себе перемены вас находят, это точно. Пройдите по тому фарватеру, который открывает вам судьба. И если правда сами по себе как деньги приходят, значит уже следует этому радоваться, но как-то и продумать на последующий период жизни, может быть, вашу финансовую стратегию, тактику. Здесь вам как что-то по судьбе. Больше я, конечно, для вас вижу уже все 4 карты. Это вы подводите итоги, строите планы на будущее. Вы уже к чему-то приступаете в эти 10 дней или пробуете себя в каком-то новом деле, может быть, в новой должности. Или для этой должности вам приходится чему-то учиться. Или конкретно кто-то поменял на работу, которая теперь будет связана с командировками. Или наоборот, может быть, командировки заканчиваются, и теперь вы хотите работать на дому. Для кого-то интернет может проиграться, когда вы будете рассматривать работу, когда вы можете работать из любой точки мира. Здесь это тоже может проигрываться. В эти 10 дней вы иметь можете очень много контактов, много людей вокруг вас. У людей, у каждого свое мнение. Здесь складывается что-то в красивый узор, но пока еще не видно в эти 10 дней, что из этого получится. Поэтому предоставьте судьбе, ну, где-то для вас открыть новые перспективы. Будьте внимательны к тому, что происходит вокруг вас, и стройте перед собой планы на будущее, на далекое будущее, потому что по судьбе вы можете, кстати, получать какие-то инсайты, или вот мы говорим, если мечта, думайте на высокое. Потому что чем больше намечтаем, тем больше получим. Теория относительности где-то в этом контексте может как раз сработать. Не ставьте перед собой, правда, табу. И даже если вы подвели какой-то итог, но этот итог только лишь как база, основание для того, чтобы сразу взять в старт во что-то новое. И сама судьба
открывает вам новые перспективы. Прекрасная карта, кстати, и она соответствует двум числам, двум цифрам. 6 – это как победа, и 36, если мы сложим, это перемены. Вот перемены от начала до конца, как новый жизненный этап. И значит, что-то из прошлого уже не давлеет над вами или не имеет значения. И совершенно по-новому себя нужно адаптировать к той ситуации или обстановке, которая вокруг вас, к примеру, сложилась, или к тем обстоятельствам, если мы смотрим на эти 10 дней, которые у вас как раз и откроются. Давайте неожиданность узнаем. Туз мечей, я всегда говорю, выход из лабиринта. Мы могли словно блуждать в потемках, или мы могли для себя в чем-то сомневаться, что-то предполагать, чему-то нам или что-либо нам было интересно, и мы хотели отдать приоритет именно этому, но еще была какая-то неопределенность. Вот здесь у вас что-то прояснится, как прояснится и в вашей душе. Я не могу сказать, что это будет просто. По тузу мечей мы действительно какой-то период времени словно были в лабиринте. Мы не знали, какой выход. Вот здесь в эти 10 дней какая-то обстановка для вас прояснится. У кого-то будет связано с документами, у кого-то будет связано с финансами. Для кого-то из вас вы получите важную новость или важную информацию. Прояснится тот или иной вопрос, и по-разному здесь может быть. Или это связано с конкретно какой-то информацией, которую вы можете в прикладном варианте к чему-то сразу применить, либо это ваше решение, которое вы примете самостоятельно. И если прежде была ситуация выбора, значит, этот выбор вы сумеете совершить, потому что, опять же, ситуация какая-то прояснится. Что-то вы видите более отчетливо. Давайте мы с вами узнаем, что же вам помогает, что буквально работает на вас. Аркан умеренности, старший аркан. Само по себе взаимодействие. Обратите внимание, нам показан молодой человек и словно крылья, как у ангела. Знак у него на груди, который так немного скрыт, и он подразумевает взаимодействие с окружающими, внимание к деталям, как к тому, что мы можем, кстати, общаться. Для кого-то буквально вам помогает, когда вы знаете несколько языков. Вот. Когда мы умеем понимать разных людей, когда мы куда-то не торопимся, здесь тоже нам помогает. А еще по этой карте нам помогает Его Величество случай. Была какая-то двойственная, опять же, ситуация. И вот теперь нам из двух, как бы вот этих шаров, только один подсвечен, словно солнце, правильное направление. Предоставьте судьбе в эти 10 дней для вас сделать что-то хорошее. Сами не торопитесь. Терпение проходит, настойчивость проходит по этой карте. Это все те энергии, которые вам помогают. Может быть, вы с чем-то и не согласны. Может быть, и будет у вас, мои дорогие близнецы, с тузом мечей. Я сказала, что это не простое решение. Для кого-то это может быть желание, знаете, как завершить что-то, перестать чем-то заниматься. Но, наверное, поспешность, она не самый лучший вам советчик и помощник в последнюю декаду января. Я бы сказала, пока сохраняйте, а дальше будет видно. Что-то продолжит развиваться или отстроиться для вас в наиболее лучшем контексте. Кто знает, может быть, через какое-то количество времени вы себя как раз и поблагодарите за то, что куда-то вы от чего-то не отказались или не поспешили вынести к чему-то или кому-то вердикт, может быть так. Поэтому терпение – это наше все. Дела, работа, бизнес. Ну, правда, карта силы. И, кстати, карта силы, старший аркан. Имеется в виду, что мы великие дипломаты. И лимниската, что-то должно быть продолжено на далекий период времени. А еще обратите внимание, лицо девушки словно напоминает одна половина, львиную гриву. И это имеется в виду прообраз наших эмоций, нашего эго. Здесь может рваться буквально наше несогласие, либо по какому-то вопросу, либо с конкретным человеком. Мы хотим что-то сделать по-своему. Но, видимо, карта силы вам поэтому и выпадает на дела, на работу, бизнес. Вы сумеете найти правильный вариант. Или, может быть, собственное эго как-то так причесать, будем говорить, как вот этого льва, чтобы было достигнуто какое-то благополучие или сам по себе баланс. У вас сильная позиция. Ведь карта сила – это энергетика карты мага. Это маг – великий практик, великий реалист.
Но он умеет как раз свою мечту сделать реальностью. Договариваться придется. Может быть, и с людьми, которые занимают высокий пост. Все-таки у нас вверху туз мечей. Какие-то вопросы вы будете согласовывать. И направлений может быть несколько. Но в конечном итоге на протяжении этих 10 дней что-то из разряда того, что не может быть продолжено, у вас завершится окончательно. И останется только одно какое-то направление или ваше важное решение, которое будет как раз обрисовывать последующие события вашей жизни, или то, чем вы будете заниматься, или пусть это будет приоритет по работе, или пусть это будет по личной жизни. Мои дорогие девочки, это карты личной силы, и поэтому это вы будете притягательны, особенно для мужского пола. Вполне вероятно, проиграется именно так, что вы где-то сумеете провести важные согласования или важные разговоры, если они сопряжены с тем, что ваш оппонент в разговорах как раз где-то мужчина. Вы можете заинтересовать его своей харизмой, и тогда в ответ вам он будет иметь желание вам помочь. Мои дорогие мужчины, и есть какая-то женщина притягательная, с которой тоже хочется продолжать общение. И кто знает, или вы будете каким-то образом взаимодействовать с ней, или решать какие-то вопросы, но здесь у каждого своя концепция, но все зависит от того, какие планы вы для себя построите. У кого-то это может просто совместиться и личная жизнь, и ваши дела по части, и, может быть, и денег, или каких-то важных согласований. Вот и такой тонкий нюанс переложите на свою реальность, но так или иначе в ваших силах в эти 10 дней сделать очень многое. Что же по финансам? Туз чаш. Вы остаетесь довольны. Посмотрите, как и сфера деятельности, любой вашей деятельности, активности, направлений, вот в том, что вы для себя поставите, как и новые какие-то направления, так и вы подведете какой-то итог. Сильная позиция, но и по части денег вас тут конкретно с тузом чаш деньги будут радовать. Деньги приходят. Либо сами деньги, которые, может быть, задерживались. Вот, кстати, аркан умеренности может и об этом говорить, что вам помогает. Может быть, не сразу, не в первые где-то числа этого периода, как 21, 22, но, может быть, 23 или к концу месяца в конечном итоге деньги вы получите. Вас это будет радовать. Может быть, будет радовать для кого-то как период, когда вы определитесь по работе или, может быть, по своей должности. Кто-то новую должность может получить. И тогда вы видите свои перспективы, вас, понятно, это тоже радует. Но что-то доброе, хорошее в продолжении финансовых вопросов, оно присутствует. Что же в личной жизни? Карта император. Это может быть, к примеру, как какой-то человек, с которым вы имеете контакты. Император может быть и несговорчивым, вы с ним можете не соглашаться. А еще это смена статуса. Для кого-то из вас смена статуса может проиграться как и через личную жизнь, а кто-то из вас, мои дорогие близнецы, ударится буквально в работу. Потому что именно теперь у вас какой-то наиболее продуктивный период жизни. Вы будете что-то подсчитывать, может быть, это намечать себе что-либо по документам или по вашему продвижению, по поиску, может быть, и партнеров где-то так, или какие-то важные договоренности по личной жизни у кого-то может проиграться, когда вы тоже хотите изменить статус, будете проводить какие-то согласования или обращаться к высоким чиновникам. Мои дорогие девочки, для вас проиграется так, что это у вас на пороге смена статуса. Может быть, прежде были какие-то отношения, дружба, а теперь это перерастет в нечто большее. Вы будете думать о том, чтобы как раз оформить отношения. Или вам, в принципе, для решения разных вопросов, может быть, мои дорогие близнецы, придется так или иначе контактировать либо с сильными мира сего, либо учитывать какие-то законы, порядок, какие-то нормы. Потому что аркан император – это символ власти. Вы и свои можете укрепить позиции. Я уже где-то об этом говорила. И для кого-то из вас смена статуса произойдет либо через работу, через направление в вашем бизнесе, через укрепление именно ваших позиций, это ваши правильно предпринятые действия или какие-то важные документы, согласования, или для кого-то смена статуса через личную жизнь. Такое тоже может быть.
Давайте откроем совет от карт. Тут будет важно не замечтаться, тем не менее оставаться практиком, сильная позиция. Потому что паш чаш– это хорошее настроение, об этом нам говорят. И поэтому мы можем чем-то вдохновиться, мы можем даже расслабиться, нам очень захочется, вам, мои дорогие близнецы. И есть какая-то любовная история или наш какой-то интерес, или, может быть, мы устали от длительного одиночества, и мы как раз хотим встретить вторую половинку. И такое вполне вероятно в эти 10 дней. Но не замечтаться. Обратите внимание, молодой человек сидит, мечтает. И что он представляет? Он представляет себя где-то в ином месте, в ином пространстве. Мечта– это здорово, но периодически возвращаться на нашу землю определенно стоит. Будьте объективным практиком, мои дорогие. Но, повторюсь, карта совет. Вдохновение, если мы говорим, которое проходит по этой карте, хорошее настроение, оно определенно вас будет наполнять дополнительной силой и бодрости, и будет способствовать, может быть, решить какие-то сложные вопросы. Но когда вопросы касаются, может быть, денег, конкретных решений, подписей, где вы ставите подписи, или согласования в важных инстанциях, то здесь нужно понимать, допустим, меру вашей ответственности, или за кого вы берете ответственность, или какие бумаги вы подписываете. И мечтать– это хорошо, но есть и в эти 10 дней то, что вы должны сделать практически и рационально, что-то просчитать. Позвольте судьбе вас провести по тому фарватеру, который наиболее предпочтителен. Не упустите какую-то возможность все же, мои дорогие близнецы. И пусть возможности к нам приходят тем путем, который мы не ожидали. Мы где-то строили планы в несколько ином формате, но именно умеренность и, может быть, дипломатия вам помогут разрулить ту или иную ситуацию и для себя любое дело оформить с большими плюсами. Перекладывайте на себя, мои дорогие близнецы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.